Привет! Десерт для меня прием пищи, без которого я не могу обойтись ни при каких обстоятельствах, поэтому экспериментирую на эту тему постоянно. Нашла для себя и, конечно же, поделюсь с вами чудесный рецепт ванильного творожного рулета. Сейчас покажу его. И я вам сейчас покажу два варианта его приготовления. Один для худеющих, один уже для похудевших. Берем 2 яйца и отделяем белки от желтков. Да, видишь, отделяю белки от желтков. И сейчас берем мягкий творожок, который продается вот в таких баночках. Они обычно расфасованы по 125 грамм. Выкладываем в массу 200-220 можно грамм. Сюда же добавляем чайную ложечку разрыхлителя. Хорошую, можно с горочкой. И сюда же добавляем ванилин по вкусу. И перемешиваем до однородной массы. Массу с желтками перемешали, а белки взбиваем до крепких пиков. Белки взбились достаточно, прям хорошенько. Перекладываем их в нашей массе с желтками и творогом. И аккуратно вмешиваем белки в желточно-творожную массу. И в варианте для худеющих добавим сюда пакетик подсластителя Неофитпарат. Вот такая масса однородная, красивая у нас получилась. И сейчас мы ее выложим на пергамент и отправим в духовку. Я включила духовку разогреваться, и в это время буду выкладывать на пергамент смесь для рулета. Вообще в оригинальном рецепте сказано о том, что пергамент смазывать не обязательно. Но мне, если честно, как-то спокойнее его смазать. И выкладываем. Смотрите, я выкладываю не на весь противень, потому что теста не так много. Поэтому пергамент беру примерно сантиметров, наверное, 20 на 30. Я обычно делаю так. Сворачиваю края пергамента, выкладываю на половинку. Так, выложила тесто и аккуратненько разравниваем. Придали форму прямоугольника и отправляем в духовку на 10 минут при 200 градусах. Духовка должна быть разогрета. И пока у меня один рулет в духовке, я проведу все те же манипуляции, только добавлю в тесто 2 столовые ложки рисовой муки и 2 столовые ложки обычного сахара. Наше тесто готово. Достаем из духовки и даем ему остыть. Оно будет на глазах прямо опускаться, но не переживайте, так и должно быть. Пока тесто рулета остывает, мы сделаем крем. Оставшийся творожок, там получится у нас грамм 50, около того, выкладываем в миску. Люблю добавлять сироп топинамбура, и не потому, что он очень полезный, а просто потому, что мне нравится его структура. И в отличие от меда он не имеет такого ярко выраженного вкуса. Поэтому я добавляю его. Но вы можете хоть сахар, хоть сахарозаменитель, джем, все что угодно. Вот в наш рулет, который без сахара, я делаю вот такую начинку. В рулет с сахаром я сделаю начинку с джемом. А теперь будем снимать рулет с пергамента. Лучше всего пергамент перевернуть. Вот смотрите, как он легко снимается. Вот так вот, видите? Совсем не сложно. Сделаем вот так. Оп. И пергамент, смотрите, практически сам отходит от теста. Немножко край неровный, но это не беда. И выкладываем на крем ягодки. Любые. У меня голубика, вы можете абсолютно любые, какие вам нравятся,
замороженные, либо свежие, джем, все, что хотите. Выкладываем вот так на рулет. На половинку достаточно. И теперь очень аккуратно будем его заворачивать. Вот так. Нужно помогать пленкой. Вот так аккуратненько закручиваем его, чуть-чуть уплотняя. И в итоге заворачиваем пищевую пленку полностью. Немножко порвался, но это не страшно. Закручиваем плотно и отправляем вот этот наш рулетик в холодильник на пару часов, чтобы он хорошенько уплотнился. Рулет с сахаром и мукой достаем из духовки, даем остыть и смазываем творожным кремом и джемом. Точно так же сворачиваем и отправляем в холодильник на пару часов. Так, и сейчас еще сделаем для нашего рулета немного крема, совсем чуть-чуть, просто для украшения. Для этого берем грамм 100 творожного сыра, добавляем в него какой-нибудь подсластитель. Если хотите, сахар. Лучше сахарную пудру, так он будет нежнее. Я обычно использую сироп топинамбур, а вы можете добавить сахарную пудру, сахар, то, что нравится вам, либо сахарозаменитель. И перемешиваем. И перекладываем крем в кондитерский мешок. И теперь аккуратно достаем из холодильника рулет. Снимаем пищевую пленку. Теперь нам надо отрезать края для красоты. Отрезаем с одной стороны и с другой. И теперь очень аккуратно перекладываем рулет на тарелку. В нем нет муки, поэтому он очень нежный, легко рвется, поэтому аккуратненько. И украшаем наш рулет ягодками. Теперь немного посыплю дроблеными фисташками. А это рулет, который с мукой и с джемом. Посмотрите, какой он у нас получился. Он у меня запекся немного больше, но не страшно. Он такой более плотный, чем первый. Вкручивается проще. Сейчас будем его украшать. И вот такой у нас получился красивый рулет. Этот у нас с мукой и с сахаром. Ну, очень вкусно. Приятного аппетита!